Друзья мои, хочу вам показать старинные Марианки. Марианские лазни – это городок курортный в Карловарском крае. Вот старинная архитектура немецкая. И в одном из таких домов я остановилась. Покажу попозже свой апартман. Апартман как раз для того, чтобы восстановиться в выходной день. Это курорт минеральных вод. Здесь приятно приехать, попить воды, принять ванны, процедуры, погулять. Посмотрите, какой красивый фасад. Вот как раз в этом доме я остановилась. Так, и этот дом имеет название немецкое. Из окна моего апартмана виден напротив тоже вот такой дом в старинном немецком стиле. С башенкой. В лесу. Очень приятно посмотреть утром, когда я проснусь на этот дом. Он будет находиться, скорее всего, в тумане. Вот сейчас время 3 часа дня, а вокруг уже полумрак. Посмотрите, какие красивые дома. Как приятно было бы иметь квартиру в таком доме. Так, иду пить водичку минеральную. Друзья мои, посмотрите, насколько изящный дворец. Знаете, что это? Это старинная библиотека в этом доме была открыта. А посмотрите, какой маленький замок с башенками. Как приятно сейчас сидеть в такой уютной комнате, гостиной. А когда будет тепло, выйти на балкончик, посмотреть на рассвет, например. Так, да, это действительно библиотека. Написано, кто ее открыл. Вот староста Марианских лазней в годах 1919 году. И представьте себе, его пациентом был Зигмунд Фрейд, который вот в этой вилле жил. Ну а сейчас это библиотека, городская библиотека. Так, здесь тоже наверняка очень-очень здорово побывать внутри. Может быть, когда-нибудь и зайду. Так, посмотрите, какой там виднеется вид такой, знаете. Даже непонятно, что это, дом. Или, может быть, даже какой-то монастырь. Как вы думаете? А вот и башенка открылась на узкой улочке. Как-то я ее раньше не замечала, эту башенку. Похоже, никто не живет в ней. Очень симпатичная. А вот так дом до реконструкции выглядел после того, как его купили. Семейная пара купила и отреставрировала. И сейчас мы находимся внутри. Я вам покажу апартман. Апартман, можно сказать, курортный. Так, вот это прихожая и кухня. Все здесь очень аккуратно. Все здесь очень удобно. Столик с железными стульями. Так, здесь есть все. Кухонька. Работает освещение, чайник, индукционная плиточка небольшая. Все оборудовано. Даже кофе, чай, все есть. Сахар, посуда, что только не придумаешь. Все, что можно. Бокалы разных видов, кружечки разных видов. И что мне очень нравится, разные поварешки, чистилки, поварешечки разные. Даже, вы представляете, взбиватель для коктейлей есть. Такой малюсенький. Так, ножнички кухонные, чистилочка.
Не говорю уже о том, что набор посуды, мочалок и разные кухонные чистенькие полотенчика. Вот так вот выдвигается. Так, здесь набор чистых полотенец, кухонных. Стиральная машинка, микроволновка, оборудованный холодильник, винегрет мой. Так, и пиво набор, вино разных сортов, чешское. Самое классное, что у меня есть камин. Посмотрите, какая прелесть. Хозяйка меня научила включать и очень-очень посоветовала. Это, конечно, не портрет хозяйки, это шутка. А камин буду зажигать попозже. Я жду гостей на такие небольшие посиделки, поскольку у меня в этом курортном месте уже есть несколько знакомых по интересам. Мы немножечко встретимся. И вот здесь за португальским столиком, на португальских стульчиках, видите, португальская плитка, посидим, поокаем. Хозяйка посоветовала и подкладывать дровишек, и топить, но отопление, конечно, здесь есть, проведено. Так, освещение, все работает. Она спросила, какую температуру я люблю, и приготовила такую температуру, термостат здесь на стене. Все очень просто, легко. Мне очень нравится разный набор карты мира, совершенно в разных ракурсах. Это и литография, и чеканка. Да, и даже есть зарамованный папирус, чему я очень рада, потому что это напоминает нам о путешествиях. Так, кровать огромнейшая, есть раскладной диванчик, есть еще раскладное кресло. То есть, когда мы приедем сюда в большой компании, можно будет остановиться, я имею в виду, побольше семья будет. Так, и на полках собраны достопримечательности, посмотрите, и парусник из какой-то северной страны, и из Азии статуэточка. Опять карта. Так, у кровати натуральные овчины лежат. Здесь вот глобус деревянный. Обычно такие глобусы — это бар. Но я не буду открывать. Я не нашла, как он открывается. Так, все очень аккуратно, переделано. Это, собственно говоря, сутерен, как бы вам сказать. Такой нижний совсем этаж. Не подвал, но нижний этаж. И сборник, посмотрите, сборник классических мелодий, CD. И мои любимые журналы даже у этих хозяев «Люди и планета». Вот, прекрасно, потому что можно поваляться, отдохнуть, чем я собираюсь заниматься сегодня вечером. Почитать журналы, книжку. Здесь есть телевизор. Обычно я телевизор не включаю. Привет всем. Привет. Так, посмотрим мы удобство. Вот так вот обозначено, не промахнешься. Так, и у нас здесь такая уютная комнатка. Так, что здесь у нас? Полочка с разными свечами, даже кварцевая свечка есть, подсвечник кварцевый. Так, полотенце, конечно, целый набор. Не говорю уже о том, что здесь есть фены, разные чистящие средства. Так, дезинфекция, конечно же. Уютное освещение, которое можно повернуть. Так, ну, купальная шапочка уже моя. Так, и здесь душ. Душ, между прочим, с какой-то массажной этой насадкой. Так, есть шампунь и мужской, и женский. Замечательно, замечательно. Отдыхай не хочу. Вот. Скоро попью вечернюю воду минеральную и сделаю себе такую штучку, лосось на пару. Поскольку здесь это можно сделать за пару минут, это очень удобно. И вечером уже не нужно никуда ходить по морозному городу. Хотя здесь безопасно, красиво. Ну, обычно после процедур хочется отдохнуть. Мне очень нравится апартман. Я здесь впервые. Семья очень милая, легко, просто, четко договорилась. Обожаю четкую договоренность, когда именно так, как ты договорился, именно по твоим пожеланиям, все, что можно, если это тебе нравится, хозяева идут навстречу. Мне завтра даже разрешили до вечернего поезда побыть здесь в апартмане, поскольку гостей нет. Не туристический сейчас сезон, и этот апартман стоит очень дешево, меньше 20 евро на ночь. Представляете, меньше 20 евро на ночь.
Конечно же, это с одного человека. Вот, если будет побольше людей, будет цена другая, но тоже можно договориться. Так что, ребятки, будем отдыхать. Друзья мои, я тут разглядела один прикол. На моем канале, кто помнит, я показывала японский туалет. Сейчас я вам покажу чешский туалет. Наверное, международный, европейский. Так, посмотрите, нормально все, значит, здесь это чистилка для унитаза, унитаз. Вот, а здесь, представляете, и здесь библиотечка на все вкусы, и романы, и журналы, и запасная бумага. Вот представляете, как надо знать вкусы гостей и привычки, чтобы угодить любым постояльцам. Молодец, хозяева, все продумали, все продумали. Ну, а когда будет гореть камин, я обязательно покажу, когда я с ним справлюсь. Надеюсь, я с ним справлюсь. Без ассистенции хозяев. Вот, мне даже стало любопытно, насколько это просто. Так, зажигалка, дровишки. И она мне показала, вот здесь есть какая-то такая штука, которая, я не знаю, похожа на опилки. Наверное, для того, чтобы легко разгорался огонь. В общем, посмотрим. Покажу вам свой ужин будущий. Посмотрите, это грибы глива. Я не помню, как они называются. По-моему, юдашево ухо, как-то так они называются. Лук-порей и пара кусочков рыбки. Очень люблю готовить. Быстро, просто. Приобретаю навык в готовке разных продуктов. И люблю смотреть, как эти продукты становятся готовыми. То есть очень это просто на самом деле и полезный навык, пока крошишь или готовишь, приобретаешь навык космонавта, у которого много разных действий волшебных вокруг. Так, это кабачок в сырую, в салат. Вот. А столик потом украсим каким-нибудь напитком, типа чая шиповникового, из шиповника. Ой, как красиво, а? Как уютно, как приятно. И часы тикают. Смотрите, какие часы замечательные. Посмотрите, как хорошо горит. Уже у меня осталось мало дровишек, но еще целая корзина каких-то брусков. Оказывается, очень быстро разгорается. Вообще прелестно. Вот, и даже у меня появились подарочки. Шоколад и такой вот рождественский пряник, ангел. Как приятно посидеть, погреться. Очень-очень тепло. Просто прекрасно. Так что, наверное, буду сидеть, читать, греться. Сейчас подкину дровишек. Будет очень классно.